you <laughs> Війна це перемога, або поразка. Берем патрони з запасом Жмурим підарів пачками відправляємо назад на Камазах. Бушан зажмуриться, не зажмурився, це просто сказка. спетляв, здай паспорт паспорти, більше ніколи не повертайся. На війні погода пасмурна, несумно і нерадісно. Русиків жмурив з помстою жорстко, без ніякої жалості. Внукам буду розказувати, як воював, якщо доживу до старості. Я поки працюємо, ми пам'ятаємо про злочини ворогів. Вони не мають сроків давних. насипаємо по окопах, продовжуємо робити охоту. Нас ніхто не зрозуміє, ми війною захворіли. Погоду розвідка постійно в походах по долам ворожим ходить. За нашими. Спинами кожен ранок чорне сонце сходить. Міцно жму руку всім братикам, з якими в одному строю. Категорично проти тих, хто не на війні, але читає за війну. Артою стирають посадки, з полка робить роботу свою. Залетіли на пікапі висадка, посадка швидко по газам даю. Тут атмосфера така, яку ніколи не відчуєш тилу. Дураки перепливають, тису, тіпи роблять висадку в Криму. Країна контрастів майже щодня воєнкомів на хабарях беруть. Війна 24 на 7, а депутати спокійно відпустку йдуть. Наш корабель не тоне, але, на жаль, там щурів повно. Потрібно качнуть режим, і більшість опиниться за бортом. Давлю тапку в пол, швидко Набираю обороти, по пікапу вдарили градом, залишився живий, походу не сьогодні. Мама молиться, Богу, я не бачу його всю свою дорогу. Друзі, хоронив з болем. Цього не пробачу ніколи нікому. Жмурить підарів пачками, вважаю це нашим святим боргом. Бажання в мені не стихає. Постійно чекаю бойовку. Від кінця війни не побачу толку. Якщо ми забудемо про ціну перемоги, після війни залишу потужні спогади й бойові нагороди. Іди копай окопи, мій любий, дорогий патріоти. Слава Україні! Блюдки! Зустрічайте ми в до вас на танках. Заходимо. Сегодня мы рядом с Донецком, в районе Торецкая Ибица с немцем уже сойдут там за местных Давно уже с подвалами от капов, типов тесных Есть для вас пару историй очень интересных Напоминаю, кто не в курсе, нам по 23 года А Кифу 26 и Ребусу 23 Скоро подписались на эту физкультуру и соображений совести Встретил пацанов, как будто из фильма доблестных Ей, а че вы еще хотели тут услышать? Слышу, блин, даже как крыса хуярится с мышью Недавно с пацанами и мы потянулись на кипиш Ну а че говорить? в истории сам все увидишь Работаем 30 дней в месяц, 12 месяцев в год Боевым подразделением положили пара десятка в рот Ты только говоришь, пока я реально это сделать смог Это не офис в Днепре, но тут тоже не хуёвый приход Слышу 120-й ложится и меня сразу слышит Бог пацаны, с РПГ прострелили нахуй Кацапу бог бывая на работе часто прилетают вок Прям в окоп, как вы думаете, какой из этого будет исход? Исход такой, что перемогаться будет день трауру До боли и почуваты тещутся, все неправильно Все воины живут на скинч. В руках с ним и автоматы. На все хлопцы до ридной маты. Эти рифмы хуже пули. Я и есть здесь точность. Каждые сто лет пацаны проверяются на прочность. Не скрываю, что по приезду в отпуск будут усить страшно. Пока здесь движ малина, мы там коца поврашим Не говорю, что клубы, блядки это все нахуй плохо. Просто если есть лаве на входы, то и на донат, хлоп. Не закинь, на сборы по монете нам это поможет. Купили мавик про и выжигаем русских прям по коже. Закинь пару злотых с Польши вашей дырявой. Как там Варшава, не похоже на наш. Ну теперь оставайтесь там ебучие дырявые писки Приношу извинения за матюки некрасивые высловы У меня по сей день есть вопросы до ТБ Кто ты в свое время разложили кацанскую девятую роту Увидел людей у которых триггер войны аж до рвоты На боевых дроне наблюдал москалей толстожопых